Это школа, где я учился, Гаудина франку Я уже, уже не побывал 20, почти 20 лет, это слишком много, ну посмотрим. Пойдемте. Пойдем. Этот мужчина работал, когда ты в школе да, учился? Да. да, очень старый знакомый. Очень знакомый. Как его зовут? Ой. Уже не помню. Ой. Уже не помню. Mas está liberado, esse aqui está liberado. Como no tilso, vocês lembram o pôr-me de Caco no tilso. Está perguntando como eu estudava. Eu era bom aluno ou não? Ou mais ou menos? A média. A média. Zalatai é sirenina. seredina é sirenina. E taxina, bola e E é o que eu gente está Да, это, это правда. Э, ну, все, да, вот, класс, и классный, если ты профессор, знай. Ну, надо свой контент возьмите. Вот, видишь, даже учителей, которые тогда я учил, уже нет. Да. Уже работают в другой школе? Нет, другие, а да, другие учители. Ну, ты тоже играешь в другом клубе. Да. Они работают в другой школе. Да, можно поснимать чуть-чуть где-то. Пойдемте, пойдемте. Пойдем. Ну что, как вспоминается здесь? Да, вообще. На перемене бегали, да? Да, классно. Ну, очень давно, да? Сейчас посмотрим, можно какой-то учитель. Может, какой-то класс ты вспомнишь, нет? А, помню, там последний. А, ну ты... Бондия, Буатарди. Эй, я жопу. Смотри, что они только Кока-Колу пьют, я, больше я, ничего, я. кроме колы. И Tem... ah. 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 А там есть знакомая, старый знакомый, который меня вспомнил тогда. Просто я уже... Раз Украина, значит можно уже можно уже и кофе пить, и Кока-Колу, ничего страшного. И, они же не пили кашасу, я думаю, нет? Да. Как-то переполошились. Діти в основному малюють буци на тему футбольного чемпіонату. Ну і країни, різні країни, учасники чемпіонату світу. Ось так діти зараз у Бразилії, звичайно ж. Перед канікулами футбольна тематика була. Перед усім. Вона і так завжди в Бразилії найважливіша, тим більше цього разу. Vocês se chamam pra falar? Edmar. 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 É uma... Eu trabalho com a Tranda Filov lá no Caique. Ah. Tá tô... bom, oh, a gente vai dar uma olhadinha, qualquer coisa eu vou chamar. Não. E da Eliette? Eliette foi. Oi? Eliette foi Eliette. unha. Alô? Eu vou perguntar. E aí, Juninho? Beleza? E o Edmar tá aqui? De boa, gente. Ось зокрема можна пізнати Карлоса Вальдераму і прапор Колумбії тут. І інших трошечки важче впізнати, тому що творчість цікава, але така схематична. Ну, кожен має по віквамчику. Кстати, посмотри, вот здесь интересное детское творчество. Вот да? Я бы сказал, что это Вигвам, знаешь, такие индейские. И здесь каждый флаг, каждый флаг каждого участника. Ну почти такие. один флаг не хватает, да? Одного не хватает, Одного да. Не хватает а? Ну вы в детстве тоже, вот это творческая школа, вижу, да, подход да, такой да, творческий. Да, они дают задание, чтобы. Наверное, э, за чемпионат мира все должен. А вы что делали, когда ты был э, в школе? Честно, я его уже не помню. Не помнишь? Совсем-совсем не помнишь? Что же такое должны были делать? Видите, у каждый вот, футболист видит Дарс... Гарсия фото. Да. Сверху, да? Здесь. Это Фалькао, да? Фалькао. Да. А тут что такое? А там Иньеста. Иньеста, Иньеста, да. Да, это Роберто Баги. Вот, даже нарисовали. Видите? Вроде похоже, да? Да, молодцы, молодцы, да. ребята. Да. Это флаг Бразилии? Да. И Христос тоже. Иисус Иста... Иста... Ису... Христос. А, Иисус Христос. Да, такая интересная вышла, да? Да, на перемене. И сразу после перемен все сюда. Я, у нас 15 минут. И за эту 15 минут я не хотел просто сидеть и играл в футбол здесь. Здесь площадочка, да? Да, площадка, да. И иногда даже потом приходил, да, после перемен. А наши учителя всегда ругались нас, потому что все мокрые, да, потели сильно. Я не говорю, вот, а вы не можете хотя бы чуть-чуть потерпеть до, до, до конца. Ну, приятные воспоминания. Да, вот да это... конечно, футбол. В сердце с самого начала. Главное, это футбол. Да. Сразу после урока здесь играть. Вот на этой площадке. Тут вот так она огороджено. Обороджено так, да. И тут же... Что это? Это бетон? Бетон, да. Бетон. Сразу характер воспитывался. Бетон, такой. Да? Сразу характер, да? Сразу характер. Да, вспоминание хорошее. Да. И вот город. Да. Твой город. Да, это район, где

um livro da biblioteca, alguma fui assim. Mas aqui é época, que na época você não, fez, né?

Щоб, ah, я, я, я щоб ви знали, що у вас в районі не тільки Неймар, <писував> а Едмар, no, відомий футболіст. Нам у Неймар, Neymar é daqui, gente. É.